Всі ми знаємо, що насіння льону дуже корисно для нашого організму і взагалі для нашого здоров'я, але більш детально про користь насіння льону нам розповість Марія Орловська. Вона є лікарем натуропатом Доброго ранку, Марія. Добре утра. Ну і перше запитання: наскільки корисна корисне насіння льону для нашого організму? Любые семена для человека являются целебными и являются его пищей, а не просто лекарством. Поэтому мне бы хотелось напомнить, что лен это растение, которое использовалось еще более там 200 лет назад вместо пшеницы и мы его кушали как кашу поэтому когда видишь сейчас его только в аптеках становится очень обидно потому что это поистине целебный и ежедневный продукт питания для человека потому что он содержит не только жиры о которых очень многие знают это омега-3 даже если говорить только об этих жирах, которые содержатся в льне, то надо понимать, что их там такое количество, что не сравнить ни с рыбой, ни с чем, в принципе. Например, омега-3 в льне содержится в три раза больше, чем в самом, скажем, полезном продукте из мясных это в лососе но цена на лен значительно ниже чем на филе лосося и опять же содержание в три раза больше поэтому обязательно используйте это как источник жирных кислот что же они нам дают они способствуют снижению вредного холестерина в сосудах то есть профилактируют инфаркты инсульты сахарный диабет второго типа улучшают память восстанавливают способность быстро концентрироваться На яких там uh, віщах і uh, навіть uh, борються з діпресією, Марія. А як yeah. потрібно вживати льон? Скільки разів на тиждень на день? Як заварювати його? его в идеале не нужно заваривать, потому что при термической обработке э, все продукты уменьшают свою, э, скажем, лечебное, лечебные свойства и свою питательную ценность. Э, хотя очень многие рецепты идут именно с завариванием, но это потому, что пытаются ускорить э, процесс образования слизи. На самом деле, в идеале лен нужно молоть, то есть, например, утром вы мелите там, 2 столовые ложки да, и можете залить их апельсиновым соком, например, или залить э, просто водой с медом и скушать это как овсяную кашу, но с сырой водой и холодной. Потому что если зальете горячей, вы получите такой большой кисель, который довольно сложно будет выпить. Либо можно, например, в нашей семье мы очень часто просто добавляем семена льна уже в любую готовую кашу. Например, вы свали, сварили гречку и при подаче к столу вы в нее не масло льете, а добавляете там каждому в тарелку по одной столовой ложке. Дети не определяют, что там лен, то есть он не имеет особого запаха, когда он свежемолотый, ни рыбного запаха, ни какого-то другого. И с удовольствием едят эту кашу, которая уже обогащена всем необходимым. Есть люди, которые любят лен просто так, в виде каши. Также можно делать хлебцы или какие-то сладости вымешивать. Например, лен с изюмом или лен с медом смешать. И такую вот баночку держать у себя на рабочем столе. И употреблять не просто мед, а уже вот такой вот более полезный коктейль, который будет способствовать еще и профилактике очень многих состояний. Также лен содержит такое необычное вещество, как лигдан. Это фитоэстроген. Но не надо бояться и думать, что поэтому нельзя его употреблять мужчинам. Фитоэстрогены на то и отличаются от животных, например, которыми колят коров или свиней, что они не способны встроиться в мужской организм, если в нем не хватает, ну вот как ключик-замочку, да? А вот для женщин это поистине целебный Целебное растение, потому что употребление его, например, там, за неделю до месячных полностью убирает предменстуальный синдром, да, э -э профилактирует рак груди у женщин и э очень многие э онкологические заболевания гормонозависимые, когда э пред, пред, э скажем, э перед развитием рака у человека есть какие-то гормональные сбои. Да? Также в льне содержится огромное количество клетчатки, и она именно частично растворимая, что способствует именно профилактике сердечно-судистых заболеваний тоже и онкологических заболеваний самого кишечника, то есть рака, например, прямой кишки, которым достаточно часто страдают мужчины. И еще хотелось бы сказать, что вот для чаще всего мы слышим, что лен применяется при гастритах, язвах, калитах, именно благодаря своей вот этой слизи, которую он образует. Если человек действительно страдает уже такими заболеваниями, то тогда лен желательно употреблять либо помолоть и минут на 20 залить просто водой, чтобы он дал слизь, либо если вы не имеете возможность залить его на ночь, там, тогда вы можете его прокипятить, чтобы быстрее образовать эту слизь и употреблять именно вот этот льняной кисель э, где-то за полчаса до еды. Э, и, конечно, желательно, чтобы еда после этого тоже не содержала каких-то агрессивных компонентов, не была жареная там, или переперченная. В Мария, еще течение... запитание, А Сколько раз на тиждень, або на день можно вживать лен? Я еще раз скажу, что раньше лен употреблялся вместо пшеницы. Поэтому сказать, что вы съедите три раза в день, и вам будет плохо, ну, это глупости. Я недавно читала э, упаковку от льна в аптеке, и у меня просто... Волосы дыбом стояли от фразы, что э, употреблять беременным и кормящим можно только по назначению врача. Ну это просто, знаете, то есть картошку фри можно употреблять всем, а лен по назначению врача. Это обычные семена, они не имеют противопоказаний, они не имеют побочных эффектов, э, и э, их действительно можно употреблять. Просто другой вопрос, что они довольно энергоемкие, то есть э, калорийные, да, и вы просто много не съедите. Вообще от 20 до 50 грамм в день это то, что будет давать и, ну то есть, например, от 1 до трех столовых ложек. Э, то есть вы можете эту столовую ложку высыпать в салат, можете выпить так и уже иметь отличный результат. Э, Мария, э, есть еще такая версия, что э, насытие лену можно вживать при диетах для схуднения. Если это так, то каким самым чином? Когда мы говорим о похудении, мы всегда вначале подразумеваем не просто что-то добавить, а еще и что-то убавить из питания. Поэтому, если лен э, льном заменяются маргарин, подсолнечное масло, сливочное масло, тогда, конечно, это замечательный источник полинасыщенных жирных кислот, которые не будут способствовать по, как бы, набору веса, да, и так как он очень хорошо чистит кишечник, то есть не будет запоров и не будет каких-то дисбактериозов, то, конечно, это будет способствовать снижению веса и э, очищению его от токсинов и шлаков. Но всегда надо помнить, что помимо того, что добавить любой ценный продукт, надо пересмотреть то, что вы едите в основном в своем рационе. Так, э, я а, бы, да, я так. бы хотела еще добавить, что э, лен – это не только продукт питания, это еще и замечательное косметологическое средство для женщин. Потому что вот эта слизь, которая образуется, когда вы кушаете лен, ее применяют в косметологии. То есть вы можете просто свою, свой стакан от, вот с этим вот отваром, да, который остался, намазать на лицо и получить лифтинг-маску от мелких морщин. И ну, с ней тоже мало что сравнится. То есть, она на, на уровне платок центарной маске будет работать, потому что вот эти жиры, которые входят в лен, и определенные вещества, которые образуют эту слизь, они очень похожи по структуре на клетки кожи. И очень хорошо встраиваются и таким образом питают, особенно для сухой кожи есть очень много видов масок, когда можно смешать там лен, например, с ложкой овсянки и водой, или лен, например, там с желтком, там, ну, в общем, очень много вариантов, смотрите, выбирайте. Чого ми говоримо про косметологічний засіб? То е, ну як часто можна його використовувати, якщо це маска, це раз на тиждень, мабуть, або два рази на тиждень, і ну як замішувати скільки тривати на обличчі. Я скажу по себе, я крайне редко, я вообще не пользуюсь косметикой производственной, не для волос, кстати, или он можно использовать и как маску для волос. А если говорить о природных, то, например, там в виде скрабов или в виде масок, то надо понимать, что у кожи есть свой период восстановления, то есть через сколько клетки обновляются, это примерно 14 дней. Поэтому я не советую никакие маски делать часто очень, потому что вы, ну, как бы кожа будет привыкать и она не будет сама регулировать. Надо понимать, что кожа все равно отражение вашего внутреннего состояния вашего кишечника, да. Э, то есть мне практически ну, ничего не при не приходится вообще ничего не приходится наносить на кожу лица, потому что, наверное, всего достаточно попадает в организм. Но если это уже увядающая кожа, если человек хочет разгладить там гусиные э, да морщинки, тогда я думаю, что где-то раз в неделю было бы замечательно вообще считается, если это не агрессивные э, какие-то маски, то вот то, что вы съели, вы можете на 5 минут нанести на лицо и смыть. То есть то, что вы позволяете себе съесть внутрь, вы можете смело мазать на свои руки, на свою там, шею и на свое лицо, оно никогда не навредит. Ну, а, а вот то, что вы про... не рискнули вы скушать, то лучше не наносить на лицо. А если говорить про носение льону, то все ж таки один раз в 14 дней, так, зрозумие. Раз в неделю Раз можно использовать, день. просто имею И в виду, что. Для... 15-10. 20, 20, да, 20 минут. Да, 20 минут, если это в, в виде маски. Можно, например, это волосы. Лен можно еще смешивать, например, с ромашкой, э, с отваром ромашки, там густым, да. То есть, ну Там вариантов очень много. Э, если на волосы, то всегда держится маска дольше, чтобы вы не наносили, то есть это где-то час. И основной упор, конечно, делается на корни волос, потому что именно они живые и они способны потом напитать всю длину волоса. Так, зрозуміло. дякуємо вам, Марія, за те, що ви розповіли наскільки корисно використовувати насіння льону, що його можна не тільки вживати як під час їжі, а ще можна робити з нього маски для обличчя для волосся. Взагалі, дякуємо вам ще раз, Марія. А ми рухаємося ефіром далі і дивимося нашу наступну рубрику.